Всем огромный привет! Мы здесь с мамой. Мама. Привет. Мы с мамой, в общем, выбираемся снова в магазин. Для тех, кто любит шопинг, присоединяйтесь. Мы в поисках подарков детям. Но прошу сразу извинить, мы не будем показывать, что мы будем покупать детям. Потому что я знаю, что нас смотрят родители их друзей. И я не хочу, чтобы раньше времени, в общем, это все вскрылось. Поэтому все, что мы будем покупать, какие будут у них подарки, вы увидите уже тогда, когда мы будем их распаковывать. Поэтому мы продолжаем ездить по магазинам. И не только все себе. Не только все себе покупать. В общем, прогреваем машину. У нас дождь. Ну, плюс 3 показывает, да. Ну, пишут, якобы ощущается как -1. В общем, вот так вот. Всем огромное спасибо за все ваши хорошие и не очень хорошие комментарии. Все читаем, все видим. Но всем огромное спасибо. Спасибо всем, кто нас поддерживает, кто пишет, кто ставит лайки. В общем, друзья, всем новым подписчикам welcome, добро пожаловать. Мы рады, что вы присоединились к нашей семье. И я думаю, что наши видео... Ой, это что, это автобус подъехал. Наши видео будут улучшать и поднимать вам настроение. И еще раз повторюсь, что если мы сделаем хоть кого-то, хоть одного человека счастливым, то нам это будет очень приятно. В частности, мне будет очень приятно. Все, едем. Дорогу вам показывать не буду. Дождь идет, дворники будут работать. В общем, мы, наверное, сейчас поедем в Бурлингтон. А дальше куда дорога заведет? Все, дорогие мои, встретимся с вами уже в магазине. Вот он, наш новый Бурлингтон. Смотрите, какие здесь. Смотри, тут прям юбка под елку и даже 2 носка. Но тут носки маленькие. А юбка такая симпатичная, белое с золотом. Сколько оно? $28. Смотри, и юбка, и носки. Ты пошла по одежде, я пройдусь тут, хорошо? Такая со снежинками. А это 30, меховая. Вот тоже носки. Смотри, ты где, мам? Мам, смотри, какие красивые. Ну, $18 2 штуки. Такие мощные, да, такие? Ну да. Красивые. Ну, понятно, что мы дешевле, но эти красивые. Такие красивые. И по 2 носка, вообще серебристые. И вот. Красный и зеленый. Эти $15. Вообще по-богатому. Вообще прикольно. Это $11. Красиво. А вот смотрите, для новогодней скалка. Это печеньки выпекать. Прикольно. Щелкунчики. А вот эта декорация на стол ставить, кстати. $17. Красиво.
какой наборчик. Вот, $8. Это, кстати, красивый. Имитация, да, под этот. Но расцветка леопардовая, $10. Ну, так прикольно. Угу. Ну, вот это красиво смотрится. Но зеленый цвет не мой. $13. Был бы он такого, да, белого цвета, прозрачного, а не зеленого. Только подходишь на какой-то ряд, где вроде как никого нет. А вот их, видите, зелененьких много. Да не все тут зелененькие. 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 Это брошка. Здесь новогодние сеты. А, это светящиеся домики LED. Сколько он? Я не вижу цены. Чё? $15. Вот тут еще есть украшения, тут часы, часики. Часы, мужские часы. Опс. $20. Вот есть какие-то Стив Маден. Не вижу. Короче, на дне цена. Тут вообще по двое есть.
цену не найти. Так, сумки. Вот я сюда с мамой приехала, я вот думаю, может быть, мне ей какую-то сумку взять. Ну, такую типа Calvin Klein. Подарить ей сумку на Рождество. Это с кошельком такая какая-то не очень. Здесь, конечно, здесь тут музыка, конечно, играет. Мне придется тут накладывать. А вот это, кстати, симпатичная. Анна Клейн. $30. О, смотрите, какой ремень. Майкл Корс с кошельком вместе. Насколько он? 25. Колготы. Вот тут все черные. Смотрите, шляпа какая. Так, друзья, здесь, конечно, куча всего навалено. Наборы. Короче, взяла пшикалку. У нас она уже давно закончилась, а пацаны мои просят. Я взяла. Так, еще мои просят средства, им надо от прыщей. Надо мне здесь найти. И здесь точно так. Не протолпишься, не протолкнешься. Какой-то набор. Наборчики разные. Вот. И с обручем такой. Так, лосьон, гель для душа, скраб для тела и что это? А, косметичка. Чё? Не вижу здесь ценника. А вот $15. Тут, короче, поваляла. Смотрите, какое мыло. $4. Тут, конечно, музыка. Фух, друзья, мы уже, короче, вышли. Я не знаю, сколько времени мы потратили. В общем, вот они, все наши покупки. Это все нашим
ребяткам драгоценным. Ну, как я сказала, не буду вам показывать. Что-то у меня там багажник. Чтобы потом детям был сюрприз. Все, сейчас мы едем в Walmart. Артему там в школе нужен карандаш. Такой, какой он там, механический. Да, именно механический ему надо. А что-то он еще просил. И средства им надо, моим пацанам. Для лица от прыщей. Так что едем мы сейчас еще в Walmart. Потому что в этих магазинах все так навалено. И какие-то там средства тоненькие. Ну, невозможно просто найти. Поэтому все, едем сейчас в Walmart. А дальше будем смотреть. Вот он наш Walmart. А дождь идет у нас сегодня целый день. Идет дождь. У нас же еще сегодня вечером в церковь мы едем. Да, мама? Фух, бегаем с мамой по Walmart'у, ищем. И я говорю, где оно вообще это все? Ну да, здесь цветные. Это типа как отдел для... хотя вот да, тут тоже и тетради есть. Теперь бы найти этот карандаш, который ему понадобился среди учебного года. И теперь это все не найти. О, клей. Пузырь. Так. Здесь смотри, вот, что это? Вот это? Это что? Вот это доломит, это стержни. Посмотри. Ну да, так это как ручка, это же карандаш, что ли? Ты тут не вытащишь, то надо будет звать этого работника. Ну, закрыто, чтоб не сперли. И вот еще. Ну, короче, смотрим с мамой, да, это вот эти вот механические карандаши. Но смотрите, здесь, вот смотрите, здесь 4,54. Здесь 2 штуки с запасными этими терками и типа со стержнями. Стоит 4,54. Здесь сколько штук, мам, ты сказала? Вот 24 карандаша. Просто без стержней, без ничего. Нарисовал и выкинул. Ну, я имею в виду. Он стоит 5,24. Просто тут я не знаю, сколько тут стержней. 5, что ли? Не, 5 это терка. Не видно. И снять... Ну, вот тут стержни, их не видно. Невозможно посчитать. Это тоже, да, наверное, одноразовые? 12 штук. Пенсил, да. Цветные. Я имею в виду, что снаружи. А вот это тоже, ну, тоже разноцветные. Ты имеешь в виду, что разноцветные снаружи? Да, мальчик. Ну, вот такую взять? Да. Да, за 24 штуки закончатся и... А стержни потом начнется это менять. Ну, а вот вообще есть. Это что? Нет. Автоматик. Биг. Пенсил. Вообще 2,74. Ну. Сколько их там? 10 штук. 10 штук. А что умноженное на 2? Или это не умножено? Это не умножено. Это, наверное, что-то обозначает. Хотя тут тоже вот решетка 2. Тут по-разному написано. Так, короче, еще взяла, выбрали мы карандаши, отнесли их на кассу, взяла этот, ну, не пластырь, но оно не пластырь, а как типа такой бинт, в общем, он цепляется, знаете, один за один. В общем, Давиду все ж мы швы обрабатываем, еще нам не сняли, еще не сняли ему швы, и взяла вот такой вот пластырь. Швы нам должны будут снять 17-го. А лицо, где лицо? Это волосы. Это там... Для лица это ж там, где и помада. Нет. Вот этот скраб, который у них был. Что он такой жидкий? Телепается, как будто это как вода здесь. Вообще гель должен быть. Вот. И надо еще какую-то там типа протирачку. А что вот это? Сейчас я вот это поставлю. Это умывалка. Ну, а какая им разница? Ага. Странно, что-то получается только такое, что ли, от прыщей, не пойму.
Бодиваш, какая-то косметика. Можно просто, типа, я не знаю, с тобой возьмем, протирать, все. Самое лучшее. Друзья, все, мы уже в машине, я. Ну, мама побежала в этот наш магазин европейский. Ну, в Walmart, что я взяла в Walmart? Сейчас достану. Я тут как этот. Ну, в общем, взяла пацанам вот такой скраб для лица и взяла вот такой вот тоник Neutrogena. Он, по-моему, $9 стоит. Ну и эти пластыри Давиду взяла, я вам показала. И вот эти вот ручки. Ой, мы взяли вот эти. Вот эти ручки без всяких стержней. Вот отрисовал и выкинул. 24 штуки, $5. Все, мама пошла, хочет зефира в шоколаде. А я сижу, ее жду. Так, выключить дворники. Заскочу еще сейчас в рост. Я вот это в прошлых видео, я не знаю, когда это мое видео выйдет. Заскочу сейчас в рост, дам платье это красное. Ну, оно мне не понравилось. И, как бы, знаете, в очередной раз повесить в шкаф, чтобы думать о том, что сверху на него там надеть. Я как бы не хочу, ну, в общем, сдам. Может, что мама моя уже бежит. Ничего там нету, что ли, я не пойму. Ну, в общем, все. У нас уже на улице потемнело. Сейчас едем домой. Уже практически 3 часа. Мы целый день с мамой прокатались. Но есть мне готовить не надо. Борщ еще вчера я готовила, остался борщ. Вкусный довольно-таки получился. Ну, покажи, куда ты убираешь. Что там? 2 печенька. Ага, вот это очень вкусное печенье нам нравится с маслом. Ювелирная. Не ювелирная. Ювелирное. Да. О, вот эти вафли вкусные. Коровка, да. И зефир в шоколаде, да, взяла? Да. Ага, хорошо, все. Все, едем сейчас в рост, сдаю платье и потом уже едем домой. Все, друзья, мы дома. Вот хочу вам показать, что у нас получилось. Я, кстати, забыла, что у меня же здесь еще на камине серебряные ангелочки. Поэтому у нас вот так вот получилось. Вот они, наши носки и наши елочки. Вот так это все смотрится. Очень даже хорошо сочетается. Золотые бусы, серебряные ангелки и точно такие же елочки. Наша лампа. Так что вот так вот это все смотрится, наша красота. А здесь у меня коробка Amazon. Ну, в общем, она уберется. Такая красота, видите? Здесь такая красота, а здесь, тадам-тарарам, вот такая. Дождь. Ну, и вот еще одна красота. Наша елочка. Ну что, все остальное вы видели, покупки я вам показывать не буду. Всем огромное спасибо, кто был сегодня с нами на закупке. Простите, что я не показала вам, что мы купили, но опять-таки повторюсь, хочу, чтобы для ребят это был сюрприз, потому что они тоже могут посмотреть это видео. Поэтому, ну, подарки еще не все купленные, еще Давидик у нас остался. Остальным уже вроде как все. Все мы взяли, Давидику только надо, и Марку еще надо кое-что будет докупить. Так что вот так вот. Все, всем огромное спасибо, берегите себя, берегите свои семьи, всего наилучшего и до следующих видео. Все, всем пока.